в прошлом году начали понимать, что люди, которые страдают этой болезнью, скажем так, на них очень большая нагрузка логистическая, потому что люди больные, едут с одного конца области специально в областную больницу. Можете себе представить, какая то нагрузка, некоторым это надо делать два или три раза в месяц. Мало того, в неделю, в неделю да, то есть поймите правильно, у них сколько затратная часть именно социальные нагрузки на транспорт, на передвижение, на все. Плюс мы прекрасно понимаем их состояние. Тогда мы начали приняли такое решение, чтобы развить эти центры в Мелитополе, в Бердянске, в Токмаке. И сейчас мы продумываем с депутатским корпусом, практически решили на организацию в, в Энергодаре.